Всем привет! Этот трюк специально для Magic Pro. И для него мне потребуется обычная колода карт. Так. И еще потребуется зритель, конечно. Перемешай, пожалуйста, колоду. Перемешал, да? Теперь смотри, когда я отвернусь, ты раздели колоду на три части. И запомни нижнюю карту любого пака. То есть, к примеру, среднюю запоминаешь, а оставшиеся паки меняешь местами. Хорошо, да? Так, давай. Все, все да. Так, сейчас уберем колоду. То есть ты сама перемешала колоду, запомнила любую карту. Вот, то есть э, я почти не смогу угадать, но сейчас я попробую прочитать твои мысли. Э, пожалуйста, несколько секунд думай о своей карте, хорошо? А потом на счет три э, ты назови свою карту громко и четко, хорошо? Давай. Давай. раз, два, три. Тузгуби. Да, я угадал! Все, всем спасибо за внимание. Спасибо большое. До свидания.